засыпал Великий Шелковый путь. Великий Шелковый путь, где шли миллионы караванов, звучали языки сотен народов, где шли купцы величайшие, где шел обмен вот этими великими товарами, это кровь человечества, да, вот бизнес вот это. Но в какой-то момент Всевышний засыпал этот Великий Шелковый путь, засыпал песком, засыпал травой забвения. И там, где шли караваны, звучали языки тысяч народов, теперь валяются черепа, саксаул и дикий песок. Почему? Почему? Потому что Всевышний устал от криков торговли, бизнес, обмен, деньги, товары. Если бы по Великому Шелковому пути шли философы, мудрецы, певцы, танцоры, Всевышний бы заслушался, это для него был бы великий концерт в песках. И он пожалел бы этот Великий Шелковый путь, то есть бизнес, он пожалел бы. Но поскольку этого не было, там шли одни купцы, ему надоели эти крики, и он засыпал. Поэтому человечество, если оно только будет заниматься бизнесом, деньгами, базаром, оно погибнет, оно вернется к Адаму и Еве. И уже задумывается Господь, не вернуться ли ему. Вот. Поэтому вот то, что вы собрали здесь, как я называю, остатки Титаника, да, вот, людей, вот культуры, искусства, это прекрасно, это говорит о величии вашей страны, Франции, о том, что мы все поклоняемся ее великой культуре, все. И перейдя от общего, я хочу сказать, что здесь все-таки сидят уже люди, ну, разных возрастов, уже находящиеся, как я, в конце земной дороги, в середине в этого. Но среди нас присутствует цветок, который только начинает свою карьеру в искусстве, да? То есть человек, который, вот Господь ей дал все в жизни, и красоту, и танец, и музыку. Это такая наша Наташа Ростова. Вот она сидит перед нами, она находится в самом начале, так же, как и ее брат, гениальный таджикский режиссер, вот, который действительно, вот, за которым станет большая культура. Кино — это наш такой больной нерв современного человечества, кино. И все лезут в кино. И там очень трудно найти талантливого режиссера. Там жулики, аферисты, деньжатники, все. Настоящего, который бы чувствовал, что такое жизнь, что такое изображение, что такое трепет актера, трепет природы. Вот все, вот эта вот пара дивная, начинающая свою жизнь, вот входящая на эту великую дорогу, на этот великий шелковый путь искусства. Вот вообще-то у меня не ноль, это вот как-то, как говорю, я в сухую. Говорить о том, что да. Он долго не хотел снять. Да, он не хотел, мы тут все вот с Ирой давили, потому что он хотел какую-то московскую актрису. И вот надо посмотреть его новейшую картину, надо было, конечно, сделать просмотр вот его картины. Вот. И вот, собственно, я хотел это сказать, что дай Бог вам на этом пути, вот тебе и Румише, чтобы ангел добра, тепла, любви помогал вам. Хотя очень тяжелое сейчас время, вот, и давайте пожелаем, вот, и Лизико, тебе тоже, ты тоже вначале вот стоишь своей вот да, музыкальной культуры, чтобы тебе тоже добрый ангел тебе помахал крылами. Все. Вот я смотрю, где еще, кроме меня больше не вижу молодых. А еще давай забыл. Но это уже детский сад. Это еще рано. Даже где-то еще, я бы сказал, роддом еще. Только вывел. Так что вот я пью за